юриста профсоюза. Есть там много. Пожалуйста. Сейчас. Я линейки? А. Да. Он там волонтеры, волонтер, его там не нанимали. Я там на громадских засадах. Я вообще работаю в адвокатской конторе. Ну, я не буду Вы называть начальника, вам это не нужно. Скажите, вот, какие и получается... как были у вас такие нюансы, как у нас происходит? У, на, у нас на рынке, объясняю следующее, у нас на рынке вообще люди сдавали плату в пакет БМВ аренды пакет BMW, то есть были тоже какие-то движения с договорами, люди платили в пакет BMW просто напросто. Кто чем торгует, тот так и платит. То есть ну чеки максимум выдавались на вот как это называется, когда выставлять возле возле рынка там какие-то маленькие, но есть такое все. Вот. Ну и мы тоже ходили к администрации рынка, ходили туда, ходили сюда. Получается, что сделали запросы в архитектуры, в земресурсы. То есть на данном, на данном этапе там э, ситуация как бы... Мы уже, мы, уже будем обращаться к СБУ непосредственно, потому что на таких местных уровнях это немножко тормозится. Ну и в принципе, Видя ваши договора, ну ситуация аналогичная абсолютно. И это лично мое мнение. Я же говорю, у каждого свое мнение конституционно, все. Каждый имеет право на свое мнение, каждый преследует свои цели. Меня попросили помочь в юридической точки зрения. я помогаю. То есть мое мнение такое, пускай решают люди, что им нужно лучше, какая юридическая помощь и что. А со своей стороны я говорю, мы вон... Валентина стояла на этом рынке, который там находится, видите, не знаю, как он называется, вырлится, Вырлится, да? вырлится. Вот. Ну вот, значит, а думаю, мы там были. Мы там были и после. Мы защищала Дымиевский. Вас... Секунду, секунду. Секунду, секундочку. Сейчас я закончу, и потом вас все опять послушают. Так вот, получается, м -м -м, буквально вот в марте этого года мы Валентину Николаевну совместными усилиями опять вернули на рынок. После, после того, когда отстояла тот рынок, люди там работали, но ей пришлось долгое время проходить медицинскую реабилитацию. Если вам интересно, поднимите документы, это всеобщая открытая информация. Поэтому я не понимаю, почему этот сырбор сейчас происходит, когда все можно спокойно узнать и. Люди не знали просто информацию. Вы понимаете, когда приходят из-под полы не знаю, все да. делают, это все всегда вызывает. Потому что мы сейчас так, мирно так. все это решим. Спасибо, что меня снимают, потому, меня. Что потому что я не боюсь говорить дело, да? свои так, слова. Так, Вы можете про это мою деятельность спокойно. Зайдите на и узнайте, кто такой. Там все скажут. Но получается. да. Дайте мне слова. Идем в ваш интерес. Вот я вижу. Я попросили я... помочь, я помогаю. Все, какой у меня интерес. Я работаю в адвокатской компании. Слушайте, Слушайте меня. Нам не нужны да. ваши внески. Не, Они остаются у вас. Все, не я не ответил не на ваши вопросы. Пока что не. Пока что не. Пока что не. Пока на рынке не меня на рынке не видел. Пока что меня на рынке не вижу, что вы должны платить Я 100 вижу, это не большие деньги. Вони залишаються в первичній проспілкові організації. Далі я даю пояснення для вас. Вчора, коли ми пригласили в офіс центра Солідари, вибрали також двох заступників. Назвіть прізвище своїх заступників. Сараненко. Сараненко. Сараненко, ось ця людина. Забрали, тому що ми з сімери, хто там були. Всього на всього вибрали казначея, хто буде собирати знески, вибрали Саме ви такі тихушні, Тихо. вибрали так тихушні, голів, всі ви всі голову. Ніхто не, не знає, чому не ви. Нет, я ну, я читайте, какую-то информацию, читайте, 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 Каждый день я пишу, Чекайте. я трачу полдня на это, чтобы сообщать так, об этом людям. хлопцы, надо на брать. Да. Да. Да, да не, ну это просто какой-то пиздец. Оттуда. Пошли, Леша, ну его надо. Извините, ребята. вы. Ребята, можно я скажу? Скажи, Леша, ну его. Мы, мы там. там. Ребята, я в этом шабаше, блядь, не участвую. Я сейчас, мы находимся там. Будем а там. Если... а почему вы собираете я... деньги? Объясните. Я не Объясните. Смотрите. Вот вы еще ничего. Смотрите. Вот вы Ничего. Смотрите, не, не вы еще ничего не, не сделали людям, не да, еще не не ничего, но да. уже вы собираете пытались, деньги. Чекали. Зачем? На что ты предъявляешь чекали. право? На На ты предъявляешь право? За Мы за тут не предъявляли и никому, и ты уже предъявил бумажку. Я тут чаду никому ничего не предъявила. А вы уже какие-то здесь с ними несколько определить. Я освещаю деятельность. Ребята, на самом деле, ва вас заговаривает ваша цель, что вас представляли в суде. Я или вот этот вот э, парень, который с ними пришел. Это не важно, потому что он такой же самый человек, который нанят. А вам надо нанимать людей, профессионалов, вашими деньгами, поверьте, за вас проблемы никто решать не будет. Знаете, управляет всегда стадом. Не будьте стадом. Мы вас не знаем, мы вам не доверяем. Я Еще дату, есть такой козлиной бородой реально, стоишь что противный блядь. Надо вернуть людям. деньги да, людям, да, да, всем. Да, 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 надо все деньги да, людям вернуть. Что да, творить? Давайте, давайте не будем путать под записью, возвращаются. Все верните до копейки. Да, Люди сами решат. Сейчас мы их соберем они решат. Лёша, вы не поняли, вы не нести общайтесь общаетесь, пацаны просто вообще до них не дошло. Не дошло. Я, вам, я называю вещи своими именами. Ребята, вы нарвались на аферистов. Вас взяли оборот аферистов. Я отвечаю за свои свитка, слова. Вы потому что вы, зараз... гражданочка, похожа на аферистку. Вы начали сбор денег у людей, которые я? даже не поняли, я на, что вы, Стоп, учить. на, учить. Что? на что вы собираете деньги. На я... что я... Я вы собираете деньги? Подождите секунду. Вы представитель вы права, профсоюза? Вы, да. вы, вы представитель? Я не брала. Кто По... дал команду собирать Если деньги? Кто дал команду деньги собирать? Как это люди быстренько так за три минуты вам доверились и поверили вам, что вы будете представлять их интересы. Почему они не собрали я в 4 часа и после этого не стали собирать Вы тоже вместе, да, с этими парочками? Вы вместе? А какое вы отношение к вам будете иметь? Вы считаете, что это правомерно так за три минуты с людьми разобраться и начать сбор денег? Массово. Вы массово собираете деньги. Вы считаете, да. Мы ну, я уже вырвали субы. У каждого методы защиты нет. свои, у да, это... да, вас да, свои, да, у вас свои. Наоборот, чтобы сейчас нам... Чтоб зараз, э, нам. Ну, мы мы будем... же не заставляем вас купать. Это добровольная основа. Мы можем подписать меморандум, співпрацювать. О, и... О, а почему сразу не предложили подписать меморандум и співпрацювать? Спро... Что же вы себе наполняемость устроили в свой профсоюз, а? Расскажите Читайте, нам. Никто не... А что за сбор денег? Почему люди массово ходят, несут деньги вам? Значит, Почему? по нашему статуту, да? Uh -huh. Члены про спилки, по мне uh -huh. не Что месяц... вы пообещали людям за на эти деньги? Вы задаете вопрос, выслушайте ответ. Вы сейчас да, да вы, вы опять перебиваете, вы занимаетесь. Хорошо, спилкой. я молчу, я вас я слышал. Про спилки на, на основе статута и Я даю вам пояснення, кожен місяць члени проспілки сплачують членські внески. За що цих внесків живуть проспілки? Значить, членські внески залишаються в первинні проспілкові організації, вони перечислюються на вищу стоячу міську організацію, а також на всеукраїнську проспілку підприємців України, на конфедерацію вільних проспілок. Да, канцелярію треба купити, треба купити, бумагу купити, треба представницькі інтереси використовувати. І так далі, тому Це добровільне діло. Ми ніхто не заставляем нікого. За кожну копійку є казначей, виборні органи. А де казначей зараз? Ну, яка різниця? Ви не повинні вмішуватися. Ми ж не вмішуємося, хто у вас казначей, чи хто у вас. Деле, а вот это да. Не хотите, вы перед народом, да, это все рассказать? Ваши народ... перед народом. Пойдете, вы перед народом расскажете. Мы вбираем людей на четвертую но с учетом нашего украинских реалий, да, эта организация захватывает у вас полностью ваше право на подачу иска в суд. Она, эта организация будет иметь право нанимать юристов от вашего имени, выступать с э, взаимоотношением с рынком, с кем угодно. Давайте рассмотрим такой рис, рисковый момент. Допустим, хорошая организация, супер, вас отстояли. Допустим, организация, как всегда, проходимцы, как наши политики. Приходят там Тулов, который получил миллион долларов, ему надо здесь застроить территорию. Ему надо дать всего лишь 100 тысяч долларов кому-нибудь из них. И эта организация, такая приняв 100 тысяч долларов, говорит о том, что «А зачем мне защищать вас?» и отзывает ваш иск. Согласно гражданского законодательства, вы уже не сможете подать в суд тот же самый иск по тому же самому предмету. По сути, заблокировать полностью ваши права. То есть вы полностью доверяете людям, которых вы видите первый раз. Вы представьте еще на раз, секунду еще себе это. Чтобы вы не понимали, да, да, по 100 рублей дали и попали. Молодцы. Я вам предлагаю создать среди вас общество. Мы все должны создать. создать представителей среди вас, полностью контролировать. Поверьте мне, здесь меня, вы можете нанять кого угодно любого адвоката, тем более смотрите сколько вас, даже если вы сброситесь даже по 200 гривен у вас будет лучший адвокат, лучший да, не какой-то там правспилки которая там навяжет, вы не знаете кто свои услуги, это, а да, это будет конкретный адвокат, который будет представлять вас, именно да. вас он не сможет отзывать иски, потому что если выбрать механизм, что каждый из вас подает иски, и они объединяются в одно производство в суде, адвокат не сможет отзывать, потому что ему надо согласовывать с каждым из вас. Если это представляет одна организация, одна организация может отозвать иск, потому что она действует от вашего имени. Вы рискуете, абсолютно рискуете. Вы полностью доверяете непонятно кому. Создавайте среди своих и доверяйте своим. Пусть это там, допустим, не они, они, там, вы, там, кто да. угодно. Но никому не отдавайте ваши права. На вас играет. Вы просто сейчас вами манипулируете. Вы инструмент. Вы инструмент. Вас собрали там по 100 гривен собрали. Юридически они не мошенники, потому что вы вступили в эту организацию, вы им платите деньги. Добровольно вступили Добровольно. Каждый месяц. Понимаете? И не факт, что это будет какой-то результат. Доброволь. Друге. Що я хочу сказати? Те, що говорить юрист цієї громадської організації, я не розумію, для чого... Це незалежний юрист. Я... Незалежний юрист. А, да. Дуже добре. Саме головне у, у нашому статуті, це первинна проспілкова організація, первинна ячейка, якою головою є ваш голова проспілки Сирії Яраменю. Це він буде вирішувати разом з вами. Саме головне для проспілкової організації – це проспілкове… Чекайте, я решение, людям покажу. Да, да, да. Кто может отозвать этого главы? Расскажите. Управление... Вот. Говорите я правду. Стоп, самое важное скажите. Вот я читаю да. для вас усі. Первина проспилкова Кто может разогнать первину Читай, Сережа, ты. На, будь ласка. Ну, Организационный устрой. устрой. Читай. Да. Не надо все читать. По сути, ответьте. По сути. Первинна проспілкова організація создається, і саме головне це збори проспілки, спілки. Первинної організації. Якщо ви написали заяву про спілку, то ви є членами проспілки. і за, за особистою письмовою заявою відповідним проспілковим комітетам. комітетом. Рады ГУЛИФ первой профспилковой организации. Особо уважается членом профспілки с момента принятия решения про прием. Соответственно, вы членские внески могли собирать только после того, когда вы людей приняли в организацию. А почему есть вы заяви. сейчас? є заявы людей и вони как сдают. Да, есть решение. Вчера называется документов. Прокомментировать. Я проголосовал за это заместителя. Вчера были, ну, ну, были сборы. Где? Вчера были сборы. Где были сборы? На, на улице Петлюра, 10. В центре Солидарности. А Это что шутка Первина, что ли? Тихо, успокойтесь. Первая проспелковая организация существует уже тогда, когда есть шутки о проспелках. Ну ты Пога даешь. Семь человек. Было а я смотрите, я извиняюсь, можно я скажу? Ну а? говори. Пожалуйста, давайте, Смотрите, не вопрос. Вот они выбрали семь человек. Пожалуйста, пусть они и занимаются своей да? Поэтому я считаю так. Такие вещи так и делаются. Если вы хотите создать организацию на рынке. Вы должны собрать людей. Всех. Вот сейчас. Где? Покажите мне одного человека, который здесь был. Я не вижу. Были сборы, там, где говорилось. Все, том, я понял. Значит... Идет свои, плетет... Поднимите руку, это подтверждение это Диминым словам, кто, кто был на этих протокол? сборах. Кто? Я протокол Один, протокол. Дима, два, Воле три, четыре. Кто был? Семь да. человек было, да. Луки Почему, вы... вопрос... Семь человек должны решать за всех. Почему? У него окна напротив президента. Решение вопроса. Они друг другом косяки. Что, никто не знает? Решение Балашова? Да какие проблемы? Здесь Балашов не при чем. Как это? Рекламу за чем? На нас. Возьмите. Да что вы там Мы здесь, я вас буду... Раз, раз, раз. Тоже вариант. Да, можешь... Блин. Да, нажимайте и говорите. Я очень рада, что на сегодняшний день вы и пришли хотя бы на эти сборы. Значить, я хочу розказати, що до нашої вільної проспілки підприємці України належить ну, проспілки представляються в різних регіонах України. Це більше 14 областей України. Ну, ви знаєте, Крим, Донецьк, Луганськ. Вони наші і проспілки там існують, і на сьогоднішній день. Що я хочу сказати? Ми захищали, щоб ви знали за нашу проспілку більше, захищали ринок лісовий у 2011 році. На метро Лісові захищали авторинок Перово, захищали Ринок Львадія, це що на юності, Ринок Канела, Солом'янський район і інші ринки в місті Києві. Зараз на сьогоднішній день склалася така ситуація, що Дем'янський ринок... Я можу, до речі, дати, я не боюся, про телефон нефомі, запишіть мені, Якщо у вас якісь коснуться, ваші права, як трудячи, як робітника, і вам треба захист, будь ласка, печіть, мій телефон. Всі.